Всем привет, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой кулинарный канал. Сегодня мы с вами готовим салат из огурцов на зиму. Мы с Алексеем уже продегустировали его. Это безумная вкуснятина, рекомендуем. Ссылочку на мукбанг канал, где мы дегустируем, оставим вам внизу в описании под этим видео. Переходите, дегустируйте вместе с нами и готовьте тоже вместе с нами. Также, кто еще не знаком с нашим семейным каналом, ссылочка внизу в описании под этим видео. Совсем недавно мы переехали в Турцию, и все эти замечательные рецепты снимаем из нашей турецкой квартиры. Переходите обязательно, добро пожаловать, будем рады видеть каждого из вас. Ну а сейчас оставайтесь со мной, я вам подробно расскажу, как приготовить вкуснейший салат из огурцов на зиму. Мы начинаем. Друзья, сегодня, чтобы приготовить вкуснейшие огурчики консервированные, нам потребуется 2,5 килограмма огурцов. Для начала нам необходимо хорошенько промыть огурцы и залить их обычной холодной водой минимум на 1 час. Вот так прикрываем тарелкой, чтобы огурцы полностью все были погружены в воду. Если есть возможность больше огурцы подержать в воде, то это даже лучше. Но минимум 1 час огурцы наши будут в воде. Чуть позже покажу, что будем делать дальше. Итак, друзья, прошло у меня уже даже больше, чем час. Значительно больше, чем час. Убираем тарелку. И теперь нам необходимо огурцы нарезать либо полукольцами, но учитывая, что мои огурчики достаточно тоненькие, я буду нарезать кольцами. Смотрите на ваше усмотрение. Толщина огурцов будет у нас примерно до 3 мм. Также нам потребуется полкилограмма лука. Здесь у меня 3 луковицы, общим весом 500 грамм. Лук нам нужно будет нарезать полукольцами. Можно это сделать вручную на доске. Отрезаем несъедобные части с двух сторон и просто мелко нарезаем. Да? То же самое с луковицей пополам и нарезаем мелко. Я буду нарезать сегодня на своем любимом станке. Устанавливаем. Луковицу обязательно одеваю на плододержатель. Прорезаю луковицу поперек стрелок пополам. Вот так. С одной стороны и с другой стороны. А дальше все просто. Берем станок и натираем. Посмотрите, вот такой толщины полукольца у нас с вами получаются. Ну, примерно, я так думаю, здесь 2 мм. Не очень тоненько. Таким образом полностью нарезаем лук. Лук я нарезала, вот такое количество у меня получилось. Далее берем большую чашку и отправляем в нее лук, пока в сторону. Точно так же нам с вами необходимо нарезать огурцы. Устанавливаем станок чуть-чуть шире, чем для лука. Срезаю вот эту вот часть и прям кругляшами натираю. Пока огурец большой, я натираю без плододержателя. Как только моя рука приблизилась к лезвию, я воспользуюсь плододержателем. Все, и вот эту вот часть тоже выкидываем. Посмотрите, вот такой толщины огурцы у нас с вами получаются, примерно 3 мм. Таким образом полностью нарезаем огурцы. Итак, друзья, огурцы я все нарезала. Берем чашку, в которой был у нас лук, и все огурцы отправляем в чашку с луком. Далее нам все это дело необходимо посолить. На такое количество ингредиентов я беру 1,5 столовые ложки соли. Все хорошо перемешиваем, чтобы лук и огурцы пустили сок. Все, друзья, огурцы с луком хорошенько перемешала. Вот так приминаем. И оставляем на полчаса, чтобы соль пропитала наши овощи и лук и огурцы хорошенько пустили сок. На 30 минут оставляем на кухонном столе. А тем временем, друзья, мы с вами нарежем зелень. Нам еще потребуется зелень. Здесь у меня большой пучок укропа, примерно 200 грамм. Срезаю вот эти толстые ветки, их утилизирую, они нам не потребуются. Все остальное просто мелко нарезаем. Зелень я нарезала, пока убираю в сторону, она нам пригодится чуть позже. Ждем, когда пройдут полчаса. Также нам потребуется 1 головка чеснока весом примерно 75 грамм. Для того, чтобы легко почистить чеснок, головку я разбила на зубчики. Вот так. И теперь чеснок необходимо залить крутым кипятком. Заливаем воды так, чтобы чеснок наш был полностью покрыт кипятком. Буквально 5-6 секунд. И чеснок при помощи ситечка вылавливаем. Все, можно чистить. Теперь смотрите. Берем зубчик чеснока и буквально 1, 2, 3, максимум 4 движения. И чеснок мы очистили. Таким образом сейчас начищу чеснок. Затем покажу, что делать дальше. Итак, друзья, прошло у нас полчаса. Огурцы и лук настоялись. Дальше делаем следующее. Берем кастрюлю, заливаем 100 мл 4% уксуса. Если у вас столовый 9%, то тогда берите 50 мл уксуса, 50 мл воды.
чтобы по объему жидкости у вас было 100 мл. К уксусу отправляем 3 столовые ложки сахара, а также пол столовой ложки черного перца горошком. Все хорошо перемешиваем. Сахар еще не успел раствориться, ничего страшного, на огне все растворится. И отправляем в кастрюлю огурцы с луком, прям вместе с выделившимся соком. Берем лопатку, хорошенько перемешиваем. И отправляем на плиту на максимальный огонь до закипания. После закипания расскажу, что делать дальше. Чтобы огурцы быстрее закипели, можно закрыть крышкой. Дожидаемся закипания. С момента закипания 5 минут засекаем. Итак, друзья, наши огурцы начинают закипать. На этом этапе отправляем головку чеснока к огурцам. Сразу после чеснока отправляем укроп. Все хорошенько перемешиваем. И уже как закипели наши огурцы, мы засекаем 5 минут. То есть осталось буквально 4 минуты. Закрываем крышкой. Все, друзья, прошло ровно 5 минут. Отключаем газ и смотрим. Слегка поменяли цвет огурцы. Хорошенько еще раз перемешиваем. Все это дело у нас происходило на максимальном огне. Вот такие красавцы-огурчики у нас получаются с вами. Все, теперь отправляем наш салат в стерилизованные банки и закатываем. Значит, смотрите, друзья, банки я стерилизовала следующим образом. Чистые банки поместила в холодную духовку и разогревала духовку до 160 градусов. Как только духовка прогрелась, засекала время, в течение 15 минут стерилизовала банки. Дальше устанавливаем воронку и заполняем банки нашим салатом. Заполняем огурцами. Потом при помощи половника рассол мы заливаем тоже в банку. Все, друзья, вот таким образом заполняем все банки. Перекладываем на другую банку. И то, что уже заполнили, закрываем крышкой. Одной рукой держим банку, второй рукой хорошенько закручиваем крышку. Переворачиваем вверх дном. Таким образом закатываем полностью все наши огурцы. Все, друзья, посмотрите, 5 вот таких красавцев у меня получилось. Банки у меня 700-граммовые. Получается 5 700-граммовых баночек из такого количества ингредиентов у нас с вами получилось. Дальше все это дело закрываем одеялом и оставляем при комнатной температуре до полного остывания. Чуть позже одну баночку мы с вами откроем и продегустируем на нашем мукбанг-канале. Когда будем открывать баночку, еще раз покажу вам, как это аппетитно выглядит. Итак, друзья, вы только посмотрите, вот такая красота у меня получилась. Обалденный салатик. Посмотрите, как он выглядит аппетитно. Нам уже не терпится попробовать его на нашем мукбанг-канале, куда мы вас всех и приглашаем. Ссылка, как всегда, внизу в описании под этим видео. Ну а это видео, если вам понравилось, ставьте мне, пожалуйста, пальчики вверх, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Нам очень приятно с вами общаться. Это мотивирует снимать для вас еще больше вкусных и интересных рецептов. Огромное всем спасибо за лайки, за комментарии, за пожелания. А также всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Приходите еще. Увидимся снова.